Уважаемые друзья, с вами интернет-магазин «Страна каминов» и представляем вашему вниманию портал вместе с очагом Moonblaze Deluxe Newbury Castle. Включается так, он имеет пульт, вот такой, 4 кнопочками, то есть включаем его в одной позиции. То есть он работает в умеренном режиме горения дров. Дальше мы имеем возможность выбирать горение дров. То есть, так, сейчас поближе. То есть, получается так, что он автоматически начинает разгораться. В том месте, где нам нравится, мы останавливаем нажатием кнопочки ниже, которая от кнопки выключения. Вот она, лампочку показывает. Так. Также мы имеем возможность запустить тепло в наш дом. Все. Пошел ветерок такой, немножко теплый. И если мы хотим быстро нагреть помещение, мы включаем большой кнопкой огонь. И все у нас очень жарко. Буквально за 15 минут любую комнату нагревает этот камин. Это искусственный камень, но сделан очень реалистично. То есть прям кирпичики такие все явно выраженные. Очень красивый. Такая как грубая обработка камня идет здесь, горных пород. Под старину прям вот такой. В интернет-магазине «Страна каминов» есть несколько вариантов таких каминов. Также есть верхней, будем называть ее столешницей, из дерева цвета венги, с нижней тоже, и мелким камнем междурядья. Так, ну еще разочек мы покажем, как он меняет горение дров. Так, выключим. Так, мы выключили тепло. И выключим, наверное, свет и покажем, как он в темноте. В темноте он будет более реалистичным. Вот, сразу так. И вот, изменение цвета горения дров. Вот, изменяется. И это идет по кругу, циклично. И мы останавливаем в любом месте, где нам хочется. Ну, мне нравится вот так. То есть слишком не ярко, в то же время очень приятно. С вами был интернет-магазин «Страна каминов». До новых встреч, друзья. И уютных вам вечеров возле камина.